Чем внимательнее человек наблюдает природу, тем отчетливее понимает: неизведанное всегда рядом. Мы привыкли думать, что живем в эпоху технологий, где каждая тень объяснима, а каждый звук можно рационализировать. Но в действительности огромное пространство нашей планеты все еще принадлежат покрову тайны. Можно говорить бесконечно о неизведанности морей и океанов, но что если лес за окном также скрывает долю необъяснимого? Иногда это необъяснимое делает шаг навстречу. Оно наблюдает, изучает, появляется там, где меньше всего его ждут. И, пожалуй, самое страшное, когда оно знает, где ты живешь. Такие истории редко попадают в официальные отчеты, но продолжают жить в памяти тех, кто столкнулся с чем-то не похожим всецело ни на человека, ни на зверя. Что-то между. Они становятся напоминанием о том, что мир куда шире, чем границы наших представлений. Своей историей поделилась со мной моя знакомая с Reddit под ником RepresentativeMad109. Чтобы не выдавать локацию произошедшего или другую информацию, которая может навредить свидетелю, некоторые детали будут сокрыты. Она пишет: «Я родом из Джорджии и переехала в Мэриленд несколько лет назад. Живу здесь со своим парнем и нашими 2 собаками, Дианой и Рейвен. К сожалению, Рейвен скончалась в октябре этого года. Диана наполовину американский бульдог и наполовину лабрадор-ретривер. Она из тех собак, которые, если вывести их на улицу, всегда указывают на других животных. Можно сказать: посмотри на птицу, и она укажет лапой на птицу. Или можно сказать: посмотри на белку, и она пойдет искать ее. Я рассказываю подробности, потому что это сыграет свою роль в моей истории. Я играла в Fortnite, и персонаж, которым я играла, был белым волком по имени Волпес. Это будет важно позже. Моя старшая собака встала напротив меня, указывая привычным способом, что ей нужно в туалет. И я тут же сказала своим друзьям по голосовому чату: «Я ФК на немного, мне нужно выгулить собаку, скоро вернусь». Мой парень в то время работал в баре и был на работе, так что я была дома одна. Он наполовину японец, и поэтому, чтобы соответствовать его культуре, мы снимаем обувь у двери. Я подошла к двери, надела кроссовки и, взяв на поводок Рейвен, оставила телефон на полке для обуви, ожидая, что буду на улице всего несколько минут. Мы пробыли на дворе недолго и без происшествий. Для меня было порядком вещей слышать только тишину глубоко ночью, так что я или собака не заметили ничего необычного. Вернувшись, я оставила Рейвен в доме и надела поводок на Диану, чтобы вывести ее тоже. Думаю, важно сказать, что через дорогу от меня есть поле. Оно принадлежит энергетической компании и, по моим оценкам, примерно с футбольное поле в длину. Мой жилой комплекс никогда не занимался этой территорией, потому что оно не было их собственностью. Оно принадлежало Baltimore Gas and Electric. Трава вырастала примерно до 1 или 1,5 метра в высоту. Обычно там постоянно водятся олени, несмотря на пору года. Можно было увидеть от 5 до 60 особей в одном месте. Мы с Дианой были на улице, идя вдоль дороги близ поля. Я услышала звук, похожий на треск сломанной палки. Я подумала: «О, рядом олень». Поэтому взглянула вниз на собаку и сказала: «Диана, смотри на оленя». Я остановилась на полуслове, потому что то, что я увидела, было не оленем. Я с ужасом смотрела на существо ростом в 2-2,5 метра, которое я могла описать только как оборотня. Это было безумие, поскольку никогда ими не интересовалась, тем более думать о их существовании. Гуманоидный волк был покрыт белой шерстью. У него был пушистый хвост, которым он двигал в стороны, как кот. Я не смогла разглядеть его длину. Существо было очень мускулистым. Нижняя часть тела была скрыта в траве, и потому я могла
только видеть торс и одну из рук или лап полностью. Его уши двигались независимо друг от друга, как у немецкой овчарки. На руке было 5 пальцев, отдаленно напоминая черную лапу енота, только с 7-сантиметровыми изогнутыми когтями на каждом пальце. Я не знала, что делать, когда впервые увидела это. Существо не рычало, зубов не было видно. Мое внимание на себя обратили светло-янтарные глаза и нетипично длинная рука. Сами плечи были мускулистыми, но его предплечья были тощими и вытянутыми. Казалось, что он рассеянно шевелил пальцами на руке. Сначала я увидела профиль существа. Складывалось ощущение, что он принюхивается. Затем он медленно повернул голову и посмотрел на меня. Он обратил внимание на Диану, а затем снова на меня. На мгновение существо отводило глаза и странно покачивало головой, будто наркоман, за неимением лучшего слова. Когда же он смотрел прямо на меня, его голова не тряслась. Мой мозг буквально подумал: это оборотень, оборотней не существует, мы умрем. Казалось в тот момент, что он пытается решить, что с нами сделать. В какой-то момент я поняла, что мы с Дианой были так близко, что можно было увидеть белки его глаз. Глаза внушали страх своим размером. Морда вытянутая, а уши острые и длинные. Я не знала, что делать. Паника быстро проникла в мой разум. Время начало замедляться, как это бывает, когда ты находишься в ситуации жизни и смерти. На подсознательном уровне я знала, что передо мной хищник. Бедная Диана дрожала от носа до хвоста, не издавала ни звука. Это был один из индикаторов того, что перед нами опасное существо. Я была на улице, одна, без оружия, без телефона. Не было возможности позвать на помощь в 1:30 ночи. Я правда думала, что мы с собакой погибнем тогда. Через несколько секунд я задумалась, что бы я сделала, если бы встретила медведя или пуму. Единственное, что мне пришло в голову, это надуть грудь, выпрямиться и показаться как можно опасней. Я переложила поводок из правой руки в левую, приготовившись отбиваться. Я уперлась ногами в землю и посмотрела существу прямо в глаза, самым злобным взглядом, на какой только была способна. Я сказала про себя: если эта тварь на меня нападет, я не сдамся без боя. Хотя бы попытаюсь спасти свою собаку. Не делая резких движений, я медленно ступала назад в сторону своего дома, пока тяну Диану за собой. Она не лаяла, не издавала ни звука. Существо сделало очень странное движение, сдвинув бедра влево, а затем вправо. Таким образом он глубже спрятался в траве. Движение повторилось. На этот раз существо полностью исчезло из вида. Я не знала на тот момент, бежала ли бестия или нет, поэтому я продолжала идти задом к двери, оглядываясь по сторонам и надеясь, что это нечто не нападет на меня из укрытия. Чудом мы добрались до входа. Я немедленно заперла дверь на замок, быстро снимая с собаки поводок, и тут же его повесила. Диана дрожала как лист. Я прижалась к двери спиной и глубоко вздохнула. Мои руки тряслись от страха. Сделав 3 шага вперед, мне послышалось, как что-то дернуло дверную ручку. Я не знаю, было ли это просто неудачное время, или это существо учуяло нас и пошло за нами, но я склоняюсь к последнему. Это была попытка проникнуть в мою квартиру. Обе собаки, которые резко реагируют, когда посторонний проходит мимо двери, сидели очень тихо, смотря то на дверь, то на меня. Догадавшись, что рядом опасность, я взяла с них пример и оставалась как можно тише. Старалась даже дышать медленнее. Когда Диана и Рейвен начали двигаться и вести себя более нормально, тогда я прошла в гостиную. Дальше произошло совпадение, которое я не могу описать иначе, как паранормальное. Как только я зашла в комнату, невыключенная игра крупным планом показала белого с яркими глазами волка Волпоза на мониторе. Я тут же отключила Xbox
не попрощавшись с друзьями. Не теряя ни минуты, я написала своему парню: Не знаю, что мы с Дианой только что видели, но в траве в поле было что-то большое. Будь осторожен по дороге домой. Не беги, но будь бдителен. После этого случая я боюсь выходить из дома ночью. У меня были посттравматические стрессовые расстройства из-за других проблем в прошлом, но сейчас у меня новый ПТСР из-за этого. Если моих собак приходится выгуливать ночью, а я дома одна, у меня начинается паническая атака. Я трясусь, плачу и говорю: я не могу, я не могу, я не могу. Снова и снова. И мне кажется, что я вот-вот упаду в обморок. Постоянно ловлю себя на том, что смотрю в окно на кухне, которая выходит в поле. Что касается Дианы, то она была самой общительной собакой. Милый 34-килограммовый ангелочек-лабрадор теперь при малейшем неожиданном шуме на улице выскальзывает из ошейника и несется к двери квартиры, чтобы сбежать. Вопреки всему, мне существо не показалось кровожадным. Складывается ощущение, будто я наткнулась на дикое животное. Однако в его глазах можно было заметить мыслительный процесс. Я видела, как оно пытается понять, что хочет сделать. Я могу спросить свою собаку: «Хочешь перекусить?» И иногда она задумается и даст ответ. Такое же выражение было на морде этого существа. Я также думаю, что кто-то в моем жилом комплексе тоже видел это. Хотя никто ко мне не подходил и не говорил о случившемся. Но через 2 дня после того, как я столкнулась с оборотнем, у входа в каждый подъезд были установлены огромные прожекторы. Комплекс начал платить садовникам, чтобы те срезали несколько метров поля. Они также потратили пару тысяч долларов на строительство забора вокруг мусорных контейнеров. Их всего несколько, они стоят вплотную к линии поля. Поэтому мне кажется, что кто-то определенно что-то видел и принял меры. С тех пор, как произошла та ситуация, я узнала от одного пользователя Reddit, что тропинка в поле, которая, как я думала, предназначена только для служебных автомобилей электрической компании, на самом деле является дорогой, ведущей прямо в государственный парк Потапска. Он находится всего в 6,5 километрах от моего дома. За эти годы в государственном парке долины Потапска были и другие наблюдения черно-коричневых догманов другими людьми. Один исследователь рассказал мне, что назвал это существо ревуном Потапска, потому что более десятка разных групп людей слышали его вой в государственном парке. Однако никто из тех, кто слышал вой, не видели источник. Я также недавно узнала, что волки вымерли в Мэриленде с начала 19 века, поэтому то, что слышат люди в парке, никак не может быть обычным волком. Один сотрудник правоохранительных органов видел белого человекоподобного волка, а он жил всего в нескольких километрах от меня. Возможно, ему удалось застать то же существо, что и я, потому что догманов чаще всего описывают как бурых или с черным окрасом. Мне не очень нравится термин «догман», поскольку то, что я увидела, было похоже не на ходячую собаку, а на человекоподобного волка, как стереотипный оборотень из фильма. Также я понимаю, что под термином «оборотень» подразумевается превращение людей в зверей, но это крайне нереалистично в моем сознании. Я убеждена, что видела разумное животное, но не человека. Я действительно верю, что видела настоящего хищника из плоти и крови с крайне развитым интеллектом. Это существо знает, где я живу, и это, пожалуй, пугает меня больше всего. Я никогда не верила в существование подобных зверей, пока не столкнулась лицом к лицу и не оказалась в смертельной опасности от настоящего оборотня. Искренне хочу сказать спасибо за ваш просмотр. Если вам нравятся такие истории и хотите, чтобы я продолжал, то буду очень благодарен лайкам, комментариям, подписке и распространении этого видео. Рассказы такого характера могут вызывать страх, и потому делюсь с вами тем, что может в ужасающей ситуации, как это,
спасти вам жизнь. Это единственный способ, который лично для меня работает, так что, надеюсь, стихи из Библии на экране вам пригодятся. До встречи в следующем видео.